Здравствуйте, с вами компания «Эко-Камин», лидер в производстве дровяных каминных топок, печей каминов и изразцовых печей для российского рынка стран СНГ и Европы. Собственное производство с современным импортным оборудованием позволяет поддерживать высокие стандарты качества и производить широкий модельный ряд, а дилерская сеть по всей России и странам СНГ позволяет обеспечить все потребности самых взыскательных клиентов. В последнее время все большую популярность приобретают камины, не требующие облицовки, такие как новый камин «Прага». Камин «Прага» разработан на базе популярной модели «Бавария 3 стекла», которая не первый год является бесспорным лидером в своем классе. Камин не требует облицовки и прост в установке. Широкое фронтальное стекло шириной 700 мм, два боковых стекла и большая топочная камера обеспечивают панорамный обзор пламени и придают камину «Прага» современный дизайн. Как и в других моделях наших каминов, стекла камина «Прага» изготовлены из термостойкой стеклокерамики немецкого производства с принтингом по периметру и выдерживают температуру до 750 градусов Цельсия. Футировка топочной камеры камина «Прага» выполнена из вермикулита немецкого производства. Обратите внимание, по своим теплоизоляционным свойствам этот материал значительно превосходит классический шамот. Благодаря использованию вермикулита в качестве футировки температура в топке существенно повышается, пламя становится ярче, мощности КПД печи увеличиваются. Эргономичная ручка камина изящно выглядит и удобно ложится в руку. Надежный механизм запирания дверцы имеет две точки фиксации. На внутренней стороне дверцы установлен немецкий уплотнительный термостойкий шнур. Все это обеспечивает максимально плотное прилегание дверцы к фронтальной рамке. Первичный воздух на горение поступает через патрубок, расположенный в нижней части камина, и подается в топочную камеру сквозь чугунную колосниковую решетку. Данный патрубок можно использовать для подключения подачи воздуха извне. Благодаря системе «Чистое стекло» при горении воздух подается на дверцу и боковые стекла, что обеспечивает эффективность очистки стекол, прозрачность и панорамный вид пламени. На задней стенке топочной камеры расположены отверстия системы вторичного дожига, через которые подается подогретый воздух. Система способствует наиболее полному догоранию дров и, как следствие, их экономии. Также удобство данной модели заключается в том, что зола, образующаяся при горении дров в топочной камере, через колосниковую решетку попадает в зольный ящик, который позволяет легко и быстро удалить скопившуюся золу. Дымоудаление происходит через патрубок диаметром 200 мм, расположенный в верхней части топки. В патрубок встроена шиберная заслонка для дополнительной регулировки тяги. Привод шиберной заслонки выведен на боковую панель. Декоративный кожух камина «Прага» позволяет установить как одноконтурный, так и двухконтурный дымоход и одновременно придает изделию завершенный вид. При необходимости верхний кожух можно нарастить дополнительными секциями на любую высоту, что позволяет устанавливать камин в помещениях со вторым светом. Камин «Прага» гармонично впишется в любой интерьер дачи или загородного семейного дома и будет радовать вас не один сезон.